Ирина никогда не думала, что ее жизнь рухнет из-за звонка. Это был обычный вечер, среда, конец октября. Ей было 38, и последние 15 лет она жила с Андреем, мужем, которого считала своей опорой. У них был дом на окраине города, небольшой, с потертым диваном и скрипучей лестницей. Дочка Лиза, 17 лет, готовилась к экзаменам, и Ира гордилась, что они с Андреем дали ей все, от домашних ужинов до поездок к морю. Она работала бухгалтером в маленькой фирме, он менеджером в автосалоне. Жизнь текла ровно, и Ире это нравилось. Тот вечер ничем не выделялся. Ирина стояла на кухне, резала лук для ужина. Лиза сидела за столом с учебником. Андрей задерживался, сказал, что у него встреча с клиентом. Ира привыкла. Он часто приходил поздно. Телефон лежал на столе, рядом с миской салата. Когда он зазвонил, она вытерла руки и посмотрела на экран. Номер был незнакомый, с местным кодом. Обычно она не брала трубку с таких, но что-то заставило ее ответить. «Алло», — сказала она, поднеся телефон к уху. Сначала тишина, потом женский голос, тихий, но твердый. «Это Ирина?» «Да», — ответила она, нахмурившись. «Кто это?» «Меня зовут Ольга». «Я с Андреем. Нам нужно поговорить». Ира замерла. Лук шипел на сковородке. Лиза подняла глаза от книги, но мать не шевелилась. «С каким Андреем?» — спросила она, хотя уже знала ответ. «С твоим мужем», — сказала Ольга. «Он сейчас у меня». Ирина положила трубку. Руки ее дрожали, в голове шумело. Лиза спросила, что случилось, но она пробормотала что-то невнятное и вышла в коридор. Закрыла глаза, вдохнула. «Это ошибка», — подумала она. «Какой-то розыгрыш. Андрей не мог. Не после всего, что они прошли. Кредитов, бессонных ночей, с маленькой Лизой, ссор и примирений. Он всегда говорил, что она его единственная. Но телефон зазвонил снова. Тот же номер. Ира не хотела брать, но пальцы сами нажали ответить. «Ира, послушай», — голос Ольги стал резче. «Он живет со мной уже полгода. У нас квартира. Он сказал, что ты знаешь. Если это не так, мне жаль, но я не собираюсь молчать». Бросила телефон на пол. По экрану пошла трещина, но ей было все равно. Бежала из кухни, схватила ее за руку, спрашивала, что происходит, но мать не могла говорить. Внутри все горело. Не от боли, а от ярости. Полгода он врал ей. Возвращался домой с улыбкой, ел ее ужин, спал в их кровати, а она не замечала. Пришел через час. Ира сидела в гостиной, свет выключен, Лиза ушла к себе. Шел, бросил ключи на тумбочку, как всегда, и сказал: «Что-то темно тут, устала, что ли?» Она встала, посмотрела на него. Его лицо знакомое, с морщинками у глаз, с легкой щетиной. Вдруг стало чужим. «Кто такая Ольга?» — спросила она тихо. Он застыл. Ключи все еще звенели в воздухе, но он молчал. Потом выдавил: «Это не то, что ты думаешь». «А что это?» — голос ее сорвался. «Полгода, Андрей, полгода ты жил с ней?» Он отвел взгляд, сжал кулаки. «Ира, я хотел сказать». «Убирайся», — перебила она. «Сейчас же». Он пытался объяснить. Говорил про стресс, про то, что не хотел их бросать. Но она не слушала. Вытащила его куртку из шкафа, швырнула в него. Лиза спустилась, стояла на лестнице, смотрела. Андрей взглянул на нее, потом на Иру и ушел. Дверь хлопнула, и наступила тишина. Следующие дни прошли как в тумане. Просилась с работы, сказала, что заболела. Лиза молчала, но ее красные глаза выдавали слезы.
Она винила себя, и Ира это чувствовала, хотя не понимала, почему. А сама она не знала, что делать. Все, что она строила, семью, дом, доверие, развалилось за один вечер. Верила счета. Он снимал деньги, переводил куда-то, врал про командировки. Даже кольцо, что она подарила ему на 10-летие свадьбы, пропало из ящика. Однажды утром Света нашла записку. Подсунута под дверь, без подписи. «Прости, я ошибся. Давай поговорим». Она узнала его почерк, но выбросила его в мусор. Внутри что-то шевельнулось. Не надежда, а злость. Он думал, что может вернуться, будто ничего не было. Она решила, хватит. Это ее дом, ее жизнь. Он не заберет ее у нее. Начала с малого. Позвонила подруге Наташе, рассказала все. Та приехала с бутылкой вина, сидела с ней до полуночи, пока Ира плакала и кричала. Утром она пошла в банк, закрыла общий счет, открыла новый. Позвала юриста, узнала, как защитить дом. Каждый шаг был тяжелым, но с каждым она чувствовала себя чуть сильнее. Позвонила Ольга. Ира не хотела брать, но что-то заставила. «Ира, это я», — сказала Ольга. «Он ушел от меня, сказал, что возвращается к тебе». Ира усмехнулась. «Пусть попробует». «Ты не поняла», — голос Ольги дрогнул. «Он забрал мои деньги. Все, что у меня было. Я думала, ты должна знать». Ира молчала. Ольга тоже. Потом она сказала: «Мне жаль. Вернется сюда», и положила трубку. После звонка Ольги Ирина долго сидела на кухне, глядя на сломанный экран телефона. Кружки остыл. Лук на сковородке давно сгорел, но она не замечала. Мысли путались. Андрей не просто предал ее. Он обманул еще одну женщину, забрал ее деньги и исчез. Это было не просто подло, это было мерзко. Сжала кулаки. Ногти впились в ладони. Она не позволит ему сломать ее жизнь. Не теперь. Она встала раньше обычного. Лиза еще спала. Дом был тихим, только часы в гостиной тикали. Ирина достала ноутбук, открыла сайт банка, проверила все счета еще раз, хотя уже знала, что увидит. Дыры в бюджете, переводы на незнакомые номера, снятые наличные. Андрей был осторожен, но не идеален. Она нашла следы. Один перевод, крупный, ушел на счет автосалона, где он работал. Ирина нахмурилась. Это не клиент, это что-то другое. Она записала номер счета на листок и решила: пора действовать. Первым делом она поехала к Наташе. Подруга жила в центре, в тесной квартире с видом на шумную улицу. Наташа открыла дверь в халате с мокрыми волосами, но, увидев лицо Ирины, сразу втащила ее внутрь. «Пришлось?» — спросила она, ставя чайник. Ирина бросила листок на стол. «Он не просто ушел. Он украл у нас все, что мог, и у той Ольги тоже. Я хочу знать, куда он дел деньги». Наташа присвистнула, глядя на цифры. «Это серьезно. Ты уверена, что хочешь копать?» «Уверена», — отрезала Ирина. «Это мой дом, моя дочь. Он не уйдет безнаказанным». Наташа кивнула, налила чай и достала телефон. У нее был знакомый в автосалоне. Не близкий, но достаточно, чтобы спросить. Она набрала номер, включила громкую связь. Мужской голос, ленивый и хриплый, ответил после третьего гудка. «Алло, ведь это Наташка», — начала она. «Слушай, тут дело такое. Ты знаешь Андрея Смирнова? Он у вас работает». «Знаю», — протянул Виктор. «А что с ним?» «Он деньги какие-то переводил на ваш счет, крупные. Это нормально?» Пауза. Потом Виктор кашлянул. «Слушай, Наташ, я не знаю. Он уволился неделю назад, резко.
Говорил, что уезжает. А деньги? Ну, у нас бывает, клиенты переводят. Но я проверю, если хочешь. «Проверь», — сказала Ирина, наклонившись к телефону. «Это важно». Обещал перезвонить, и Ирина уехала домой с чувством, что сделала первый шаг. Но внутри все еще кипело. Она представляла Андрея, его улыбку, его «все будет хорошо», и ей хотелось кричать. Как она могла не видеть? Как могла доверять? Ее ждал сюрприз. Лиза сидела в гостиной, перед ней лежал старый фотоальбом. Ирина остановилась в дверях, глядя на дочь. Лиза подняла голову. Глаза ее были сухими, но голос дрожал. «Я нашла это в шкафу», — сказала она, открывая альбом. «Тут мы втроем на озере, помнишь?» Подошла, села рядом. На фото они с Андреем смеялись, держа маленькую Лизу за руки. 5. Волосы заплетены в косички. Ирина сглотнула ком в горле. «Помню», — тихо сказала она. «Так с нами?» — спросила Лиза, глядя в пол. «Он меня любит». Слова жгли язык. «Но он слабый. Это не твоя вина». Лиза уткнулась ей в плечо. И они... Уткнулась ей в плечо. И они сидели так долго, пока свет за окном не стал серым. Немало. Дочь страдает не меньше ее. И это подстегивало ее еще сильнее. Не просто защитит дом, она защитит Лизу. В следующий день позвонил Виктор. Ирина взяла трубку, сердце колотилось. «Твой перевод», — сказал он. «Это не клиент. Андрей купил машину подержанную, оформил на себя, а потом продал ее через неделю наличкой. У нас в базе только покупка осталась». «Деньги?» — спросила Ирина. «Без понятия», — хмыкнул Виктор, — «но он точно не бедствует». Ирина поблагодарила и положила трубку. Деньги — ее деньги, и купил машину, потом продать. Это было не просто предательство, это был план. Жала телефон так, что костяшки побелели. Но теперь у нее было что-то конкретное. Она пошла к юристу, рассказала все. Тот, пожилой мужчина с усталыми глазами, кивнул и сказал: «Можем подать на раздел имущества. Если докажем, что он использовал общие деньги, суд встанет на вашу сторону». Тянулись медленно. Ирина вернулась на работу. Старалась держаться, но коллеги шептались за спиной. Ей было плевать. Она собирала документы, выписки, все, что могло пригодиться. Это помогало. Приносила кофе и новости от Виктора. Андрей, похоже, уехал из города. Его машина мелькнула на заправке в соседнем районе. Никто не знал. А потом пришло письмо. Обычный конверт. Нового адреса, брошенный в ящик. Открыла его дрожащими руками. Внутри записка. «Я не хотел так. Верну деньги, если простишь. Встретимся». Почерк Андрея. Она смотрела на слова, и ярость сменилась холодным спокойствием. Он думал: пить ее прощение? Она порвала записку, бросила в мусор. Вечером позвонила Ольга. Ирина узнала ее голос сразу. «Ира, он был у меня», — сказала Ольга. «Принес цветы, просил вернуться. Я выгнала его». «Мне это говоришь?» — спросила Ирина. «Он упомянул тебя». Голос Ольги стал тише. «Сказал, что ты сломалась», — я подумала. «Стоит знать то, что он врет». Молчала, потом сказала: «Спасибо», и положила трубку. Не сломалась, она только начинала. Проснулась с чувством, что что-то изменилось.
За окном лил дождь, капли стучали по стеклу, но внутри дома было тихо. Лиза ушла в школу, оставив на столе записку. «Мам, я на тренировку после уроков, буду к 7». Улыбнулась уголком губ. Дочь держалась, несмотря на все. Это давало ей силы. Она налила себе кофе, села за стол и открыла ноутбук. Сегодня она не собиралась просто ждать. Михаил Петрович позвонил в полдень. Его голос, хриплый от сигарет, звучал уверенно. «Ирина, я посмотрел ваши выписки», — сказал он. «Перевод на автосалон — это улика. Если докажем, что деньги были общие, суд заберет у него половину. Но нужен еще один шаг. Вы готовы с ним встретиться?» Ирина сжала кружку. Встреча с Андреем была последним, чего она хотела, но Михаил был прав. Без его признания дело затянется. Сказала она. «Но я не знаю, где он». «Это не проблема», — хмыкнул юрист. «У меня есть связи, дайте мне день». Ирина положила трубку и уставилась на стену. Ее трясло не от страха, а от предвкушения. Она представила, как смотрит Андрею в глаза, как он пытается оправдаться, и это придавало ей решимости. Она больше не жертва, она боец. Вернулась Лиза, мокрая от дождя, но с улыбкой. Она бросила рюкзак на пол и сказала: «Мам, тренер сказал, что я могу попасть на соревнования в следующем месяце, если постараюсь». Поняла ее, вдохнула запах мокрых волос. «Ты попадешь?» — сказала она. «Я в тебя верю». Лиза кивнула, но в ее глазах мелькнула тень. «Он не придет смотреть, да?» Лотнула. «Милая, но я буду там, всегда». Она почти не спала. Лежала, глядя в потолок, и вспоминала Андрея, как он учил Лизу кататься на велосипеде, как чинил кран в ванной, как смеялся над ее неудачным пирогом. Эти воспоминания больше не ранили. Они стали просто фактами, кусками прошлого, которое она готова отпустить. Когда зазвонил телефон, было 6 утра. «Михаил. Нашел его?» — сказал он. «Снимает комнату в соседнем районе у какой-то старухи. Адрес скину. Вы готовы?» Ответила Ирина, не колеблясь. Она собралась быстро. Джинсы, свитер, старый плащ. Взяла папку с документами, выписки, квитанции, все, что собрала. Ехала на автобусе, глядя в мутное окно, и повторяла про себя, что скажет. Никаких слез, никаких просьб. Только факты. Она хотела, чтобы он понял, это конец. Казался старым, с облупившейся краской и кривой вывеской «Сдаю комнаты». Ирина постучала. Дверь открыла пожилая женщина с кислым лицом. «Во!» – буркнула она. «Смирнова», – сказала Ирина. Старуха кивнула на лестницу. 2-й этаж. 3-я дверь. Только тихо. Не люблю шум. Поднялась. Сердце колотилось. Она постучала в дверь. Раз, другой. Тишина. Шаги. И дверь открылась. Андрей стоял перед ней. Небритый, в мятой футболке, с красными глазами. Он выглядел хуже, чем она ожидала, и это ее удивило. Выдохнул он. «Меня». «Неважно», — отрезала она, шагнув внутрь. Комната пахла табаком и сыростью. На столе валялась пустая бутылка. «Нужно поговорить». Он отступил, пропуская ее. Ирина бросила папку на стол, открыла ее. «Это твои переводы», — сказала она. «Деньги, которые ты взял у нас, у Лизы. Ты купил машину, продал ее, а теперь живешь тут. Объясни». Андрей отвел взгляд, потер шею. «Ира, я хотел все вернуть. Это временно, понимаешь? Я запутался».
запутался?» Она повысил голос. «Полгода с другой женщиной? Это не запутался, это выбор. А теперь ты украл у нее тоже. Кто ты вообще такой?» На стул, закрыл лицо руками. «Я не хотел вас бросать», — пробормотал он. «Ольга, она была ошибкой. Я думал, смогу начать заново, но все пошло не так». Ирина смотрела на него, и внутри что-то щелкнуло. Она больше не злилась. Ей было его жаль. Сломленного человека, который разрушил все, что имел. «Подпиши это», — сказала она, доставая бумаги от юриста. «Раздел имущества. Ты отдаешь мне дом и половину того, что украл, иначе я иду в суд». Поднял голову, глаза его блестели. «А Лиза?» «Лиза справится», — отрезала Ирина. «Без тебя». Пял долго, потом взял ручку и подписал. Ирина забрала бумаги, вышла, не оглядываясь. На улице дождь усилился, но она не раскрыла зонт. Ей было легко, впервые за неделю. Она сделала это не ради мести, а ради себя и дочери. Дома ее ждал сюрприз. На столе лежала записка от Лизы. «Мам, я взяла твои пирожки для команды. Они в восторге». Ирина улыбнулась. Но телефон зазвонил, и она напряглась. Номер незнакомый. «Алло?» — сказала она. «Ирина? Это Виктор, друг Наташи». Голос был знакомым. «Я тут узнал кое-что про Андрея. Он не просто продал машину. Он в долгах крупно. Какие-то люди его ищут». Умерла. «Спасибо, что сказал», — ответила она. «Но это уже не моя проблема». Она положила трубку и выдохнула. Андрей сам себя загнал в угол. А она была свободна. Ирина вернулась домой под дождем, промокшая, но с легкостью в груди. Папка с подписанными бумагами лежала в сумке, мокрой от воды. Но это не волновало ее. Она сделала шаг, который казался невозможным еще неделю назад. Андрей больше не держал ее в своих сетях. Она бросила ключи на стол, включила свет и поставила чайник. Впервые за долгое время ей захотелось музыки. Старой, громкой, из тех времен, когда она была моложе и свободнее. Вернулась позже, с порозовевшими щеками и сияющими глазами. Она бросила сумку на диван и объявила: «Мам, тренер сказал, что я точно еду на соревнования. Они будут через 3 недели в соседнем городе». Улыбнулась, разливая чай. «Это здорово, Лиз, я поеду с тобой». Замерла, потом кивнула. «Правда, а работа?» «Гул», — сказала Ирина, — «ты важнее». Сидели за столом, пили чай с остатками пирожков, и Ирина рассказала про встречу с Андреем. Не все, только то, что он подписал бумаги, и что дом теперь их. Лиза слушала, теребя ложку, потом сказала, что он ушел. «Но мне его жалко. Это нормально?» Ирина положила руку на ее ладонь. «Нормально, он твой отец. Но жалость не значит, что мы должны его спасать». Ночью Ирина спала крепче, чем обычно, но проснулась от звука телефона. Часы показывали 3 утра. Номер был незнакомый. Она взяла трубку, сердце заколотилось. «Алло?» Голос ее был хриплым ото сна. «Смирнова?» Мужской голос, грубый, с легким акцентом. «Ты знаешь, где твой муж?» Она села в кровати, нахмурившись. «Ты муж?» «Не знаю, кто это?» «Он должен мне деньги», — сказал голос. «Много. Если найдешь его, передай. Срок истекает через неделю». Порвалась. Смотрела на телефон, пока экран не погас. Долги Андрея, о которых говорил Виктор, оказались реальнее, чем она думала. Она не боялась за себя. Он больше не ее проблема. Но что-то внутри сжалось. Что, если эти люди придут сюда? Она встала,
проверила замки на двери, заглянула к Лизе. Дочь спала, свернувшись под одеялом. Ирина решила, утром позвонит Михаилу, пусть знает. На следующий день юрист выслушал ее спокойно, записал номер с телефона. «Это может быть рычагом», — сказал он. «Если он в долгах, суд быстрее признает, что он тратил ваши деньги. Я займусь этим». «Они придут ко мне?» — спросила Ирина. Качал головой. «Не придут. Вы разведены. Официально он не здесь. Но будьте осторожны». Ирина кивнула, но тревога осталась. Она пошла на работу, стараясь отвлечься. Коллеги больше не шептались. Новость о ее разводе уже устарела. Начальник, толстый и добродушный Валентин, даже похвалил ее за последний отчет. «Ты держишься, Ирка?» — сказал он. «Молодец». Она улыбнулась, но внутри думала о звонке. Вечером, вернувшись домой, она заметила машину у соседнего дома, черную, с тонированными стеклами. Она стояла там час, потом уехала. Ирина списала это на паранойю. Дня позвонила Наташа. Ее голос был взволнованным. «Ир, я видела Андрея. В центре, у кафе. Он был с каким-то типом здоровым, в кожаной куртке. Они спорили, потом этот тип его ударил». Тыла, сжимая телефон. «Он в порядке?» «Не знаю», — сказала Наташа. «Ушел, хромая, но выглядел плохо. Уверена, что не хочешь его найти?» «Уверена», — отрезала Ирина. «Это его жизнь, не моя». Но слова Наташи задели ее. Она представила Андрея, избитого, потерянного, и почувствовала укол вины. Не за него, а за Лизу. Что, если дочь об этом узнает? Ирина решила ничего ей не говорить. Пусть готовится к соревнованиям, пусть живет своей жизнью. В следующий день у двери появился конверт. Ирина открыла его, ожидая очередной записки от Андрея, но внутри был чек. На крупную сумму с подписью «На Лизу». Почерк его был дрожащий, неровный. Она смотрела на бумагу, не понимая, откуда у него деньги. Звонила Михаилу. «Это может быть уловкой», — сказал он. «Или он правда пытается загладить вину? Я проверю, откуда чек». «Снять чек?» — спросила Ирина. «Можно», — сказал юрист. «Но осторожно. Это не меняет раздел имущества». Положила чек на стол, глядя на него, как на мину. Она не знала, что делать, но одно было ясно. Андрей не исчез. Он где-то рядом, и его проблемы тянутся за ним, как тень. Трогала чек весь день. Он лежал на столе, белый прямоугольник с неровными цифрами, и смотрел на нее, как вызов. Она готовила ужин, картошку с мясом. Лизины любимые, но мысли крутились вокруг Андрея. Откуда у него деньги? И почему он решил дать их сейчас после всего? Она не верила в его раскаяние. Слишком поздно для этого. Но чек был реальным. Ей хотелось порвать его, но что-то останавливало. Вернулась с тренировки, бросила кроссовки у двери и вбежала на кухню. «Нет, классно», — сказала она, улыбаясь. Потом заметила чек. «Это что?» Напряглась, но соврать не смогла. «От папы. Написал, что это для тебя». Лиза нахмурилась, взяла бумагу в руки. «Он что, думает, что может просто купить прощение?» «Не знаю», — сказала Ирина. «Я еще не решила, что с этим делать». Положила чек обратно, пожала плечами. «Мне не надо его денег. Но если ты хочешь, возьми». Они сели за стол и ели молча. Только вилки стучали по тарелкам. Ирина видела, что Лиза старается казаться равнодушной, но ее пальцы нервно теребили салфетку. После ужина дочь ушла к себе, а Ирина позвонила Наташе.
чек», — сказала она без предисловий. «На Лизу. Что думаешь?» Наташа присвистнула в трубку. «Серьезно? Может, он правда влип и хочет откупиться? Или это ловушка? Ты показала его юристу?» «Да, показала», — сказала Ирина. «Он проверяет, но мне неспокойно». Голос подруги смягчился. «Слушай, а давай мы встретимся завтра. Выпьем кофе, отвлечешься». Ирина согласилась. Ей нужно было вырваться из дома, из этих мыслей. Она пошла на работу, оставив чек в ящике стола. День прошел спокойно. Отчеты, звонки, обычная рутина. Но в обед позвонил Михаил. «Чек чистый», — сказал он. «Деньги с какого-то личного счета, не связанного с долгом. Можете взять, это не обязывает вас ни к чему». «Откуда у него личный счет?» — спросила Ирина. «Не знаю», — хмыкнул юрист. «Может, продал что-то еще? Или занял? Но это ваш выбор». Поблагодарила и положила трубку. Она решила взять деньги не для себя, для Лизы. На соревнования, на учебу, на все, что ей понадобится. Андрей не заслужил прощения, но его дочь заслужила шанс. Вечером она рассказала об этом Лизе. Она кивнула, но ничего не сказала, только ушла к себе в комнату раньше обычного. Ирине приснился странный сон. Она стояла в пустом доме, а за окном кто-то стучал, тихо и настойчиво. Она подошла к двери, открыла, но там никого не было, только чек лежал на пороге, размокший от дождя. Она проснулась в холодном поту, сердце колотилось. Часы показывали 4 утра. И тут она услышала шум, слабый, но реальный, где-то у входной двери. Встала, накинула халат, взяла телефон. Шум повторился. Легкий скрежет, как будто кто-то пытался открыть дверь. Она выглянула в окно, но двор был пуст, только фонарь мигал. Телефон, она спустилась вниз, включила свет в прихожей. Дверь была закрыта, но на коврике лежала записка. Маленькая, сложенная пополам. Подняла ее, развернула. «Прости». Это был почерк Андрея. Она замерла, глядя на слова. Это было не похоже на его обычные попытки. Тут не было просьб, только сожаление. Ирина сжала бумагу, но не выбросила. Она позвонила Михаилу. «Был у меня ночью», — сказала она. Оставил записку. «Интересно?» — сказал юрист. «Это может быть доказательством, если что-то пойдет не так. Сохраните». Положила записку к чеку в тот же ящик. Ей не хотелось думать об этом, но тревога росла. Она поехала к Наташе, как обещала. Подруга ждала ее в кафе с 2 чашками кофе и пирожным на столе. «Ты уставший», — сказала Наташа, подвигая чашку. Сказала про записку, про шум ночью. Наташа нахмурилась. «Это уже не шутки, Ир. Может, полицию вызвать?» «Что нужно вызывать сейчас полицию», — сказала Ирина. «Но я буду внимательней». Говорили час, и Ирина почувствовала себя лучше. Но когда она вышла из кафе, заметила ту же черную машину с тонированными стеклами. Она стояла через дорогу. Ирина ускорила шаг, сердце заколотилось. Машина тронулась, медленно проехала мимо и свернула за угол. Она не видела номеров, но знала, это не случайность. Наташа предложила нанять частного детектива, но Ирина отказалась. Денег едва хватало на жизнь. Вместо этого она написала Андрею. Набрала его старый номер, отправила сообщение. «Кто такой Саша? Что ты натворил?» Ответ пришел через час. «Ира, не лезь в это, я разберусь». Она стерла сообщение, но тревога только усилилась. На следующий день Лиза вернулась с тренировки позже обычного. Лицо ее было бледным, руки дрожали.
«Мам, за мной кто-то шел», — сказала она, бросая рюкзак. «Мужик в капюшоне, высокий. Я побежала, он отстал». Ирина обняла ее, стараясь не показать свой страх. «Ты уверена?» «Да», — Лиза кивнула. «Это не просто так, да?» Ирина решила: «Хватит». Она позвонила Михаилу, рассказала про Лизу, про Сашу. Юрист выслушал, сказал: «Подаем в суд завтра. Если это связано с его долгами, полиция начнет разбираться, а вы с Лизой уезжайте на пару дней». Ирина согласилась. Они с Лизой собрали вещи, поехали к Наташе. Подруга встретила их с улыбкой, но глаза ее были серьезными. «Оставайтесь, сколько надо», — сказала она. Ночью Ирине позвонили с незнакомого номера. Она не взяла, но пришло сообщение. «Скажи ему, время вышло». Она показала его Наташе. «Это Саша», — сказала подруга. «Или кто-то от него». Ирина сжала телефон. Она не знала, где Андрей, но теперь это было не только ее дело, это касалось Лизы. Ирина с Лизой провели ночь у Наташи. Лиза заснула на диване, свернувшись под пледом, а Ирина сидела на кухне, глядя на сообщение. «Скажи ему, время вышло». Она не знала, как найти Андрея, и не хотела. Но угроза стала реальной, и это меняло все. Наташа налила ей чай, села напротив. «Надо что-то делать, Ир», — сказала она. «Этот Саша не шутит». «Я не знаю, где он», — ответила Ирина. «И не хочу знать. Но, Лиза, я не дам ее втянуть в это». Утром Михаил позвонил с хорошими новостями. «Иск подан», — сказал он. «Суд назначен через 2 недели. Если Андрей не явится, решение будет в вашу пользу. Я сообщил полиции про угрозы, они обещали проверить». Ирина поблагодарила, но спросила: «А если эти люди придут раньше?» «Тогда звоните мне сразу», — сказал юрист, — «и в полицию». Они вернулись домой к обеду. Двор был пуст, черной машины не видно. Ирина проверила, закрыты ли двери, и поставила чайник. Лиза ушла к себе, включила музыку, громкую, подростковую. Ирина улыбнулась. Дочь справлялась по-своему, но тревога не уходила. Она достала записку Андрея из ящика, перечитала. «Я пытался. Прости». Что он пытался? Разобраться с долгами? Спасти ее? Она не верила ему. Вечером позвонила Ольга. Ирина удивилась, но взяла трубку. «Ира, это я». Голос Ольги был усталым. Андрей приходил снова. Сказал, что его ищут какие-то люди. Просил денег. «И что ты сделала?» – спросила Ирина. «Ничего», – сказала Ольга. «У меня ничего нет, он все забрал», но он упомянул Сашу. Сказал, что это старый долг еще до тебя. Ирина замерла. «Спасибо, что сказала», — ответила она. «Будь осторожна». Ольга положила трубку, а Ирина задумалась. «Долг до нее?» Это объясняло фотографию. Сашу из 2005-го. Андрей скрывал эту информацию на протяжении всего их брака. Она пошла к Лизе, рассказала про звонок. Дочь нахмурилась. «Он врал нам всегда, да?» «Похоже», — сказала Ирина. «Но это его ошибка, не наша». Ночью она услышала шум во дворе. Выглянула в окно. Та же черная машина стояла у забора. Двигатель молчал, но фары мигнули дважды. Ирина схватила телефон, набрала полицию. Дежурный обещал прислать патруль, но машина уехала раньше, чем они приехали. Полицейские снова пожали плечами, но один постарше сказал: «Если это Саша Ковалев, он мелочь, но упрямый. Мы его знаем. Дайте знать, если что еще». Ирина кивнула, но внутри все кипело. Она не хотела жить в страхе. Утром она пошла к Виктору.
Он встретил ее в автосалоне, за стойкой, с чашкой кофе. «Ир, ты чего такая бледная?» – спросил он. «Саша Ковалев», – сказала она. «Что ты о нем знаешь?» Виктор нахмурился, отставил чашку. «Мелкий ростовщик. Дает в долг, потом выбивает с процентами. Андрей с ним связался давно, еще до вас с Лизой. Говорят, он проиграл крупно, занял у Саши, а потом сбежал. И теперь этот Саша ищет его через меня», — сказала Ирина. Виктор кивнул. «Похоже, но ты тут ни при чем». Ирина вернулась домой с новой решимостью. Она не будет пешкой в игре Андрея. Вечером она написала ему еще раз: «Саша ищет тебя. Оставь нас в покое». Ответа не было, но она не ждала. Ей нужно было защитить Лизу, а не спасать его. Ирина начала утро с звонка Наташи. «Мне нужна помощь», — сказала она. «Надо найти способ остановить это». Наташа приехала через час с термосом кофе и блокнотом. Они сели на кухне, Лиза еще спала. «Давай думать», — сказала подруга. «Саша хочет Андрея, не тебя. Может, дать ему знать, что ты не в деле». «Как?» — спросила Ирина. «Я не знаю, где он». «Через полицию», — сказала Наташа. «Или через Андрея, если он ответит». Ирина кивнула, но сомневалась. Она отправила Андрею еще одно сообщение. «Скажи Саше, что я не знаю, где ты. Это твоя проблема». Ответ пришел быстро. «Я пытаюсь. Не звони ему». Она показала Наташе. «Он боится», — сказала подруга. «Это хорошо. Значит, Саша близко». День прошел спокойно, но вечером у дома снова появилась машина. Ирина не стала ждать. Позвонила в полицию. На этот раз патруль приехал быстро, машина уехала, но один из полицейских, тот, что постарше, задержался. «Мы поговорили с Ковалевым», — сказал он. «Он утверждает, что долг Андрея — его личное дело. Но мы предупредили. Если тронет вас, будет хуже». Ирина выдохнула. «Спасибо, это поможет?» «На время», — сказал он. «Но Андрей должен сам разобраться». Ночью Ирине приснился Андрей. Он стоял у дома, мокрый от дождя, с пустыми глазами. Она проснулась с чувством, что что-то не так. Утром позвонил Михаил. «Есть новости», — сказал он. Андрей объявился. Пришел к своему начальнику в автосалон, просил взаймы. Его выгнали, но он оставил записку для вас. «Какую?» — спросила Ирина. «Я уезжаю. Саша меня нашел. Прости за все». Ирина замерла. Это был конец? Она не знала, верить ли. Но тревога сменилась странным облегчением. Если он уехал, Саша оставит ее в покое. Она рассказала Лизе, дочь пожала плечами. «Пусть уезжает», — сказала она. «Нам лучше без него». Через день Виктор подтвердил. Андрея видели на автовокзале с сумкой. Он взял билет на юг. Ирина почувствовала, что камень с плеч упал. Машина больше не появлялась, звонки прекратились. Она начала готовиться к поездке с Лизой на соревнования. Купила билеты, собрала сумку. Жизнь возвращалась в колею. Ирина начала замечать, как дом оживает. После недель тревоги и неопределенности она с Лизой вернулись к привычному ритму. Утром кофе и завтрак, вечером ужин и разговоры о тренировках. Черная машина больше не появлялась. Звонки с угрозами прекратились. Андрей, судя по всему, уехал, и Саша Ковалев потерял к ним интерес. Ирина чувствовала, что воздух стал легче, но внутри оставался осадок. Не страха, а усталости. Она хотела закрыть эту главу раз и навсегда. Суд прошел быстрее, чем она ожидала. Михаил позвонил через неделю после подачи иска. «Андрей не явился», — сказал он.
Судья вынес решение в вашу пользу. Дом ваш, половина его сбережений тоже. Поздравляю, Ирина». Она выдохнула, сжимая телефон. «Спасибо, Михаил. Это все?» «Почти», — сказал он. «Есть еще чек, что он прислал. Можете обналичить, он чистый». Ирина решила взять деньги. Не из жадности, для Лизы. Она положила их на отдельный счет, чтобы дочь могла использовать их позже, для учебы или чего захочет. Когда рассказала об этом Лизе, та кивнула, но глаза ее были задумчивыми. «Мам, ты думаешь, он правда уехал?» — спросила она, крутя ложку в руках. «Думаю, да», — сказала Ирина. «Виктор видел его на вокзале, и Саша больше не звонит». Лиза улыбнулась, слабо, но искренне. «Тогда хорошо. Пусть живет своей жизнью». Ирина занялась делами. Она вернулась на работу с новой энергией, коллеги заметили перемену. Валентин, ее начальник, даже предложил небольшое повышение – вести бухгалтерию еще одной фирмы-партнера. «Ты справишься, Ирка», – сказал он, хлопнув ее по плечу. «У тебя стержень появился». Она усмехнулась, но внутри согрелась. Стержень. Может, он и был всегда, просто спрятанный под слоем привычек. Вечером она пошла к Наташе, захватив бутылку вина, не дешевого, а того, что они давно хотели попробовать. Подруга встретила ее с объятиями. «Ну что, героиня?» — сказала Наташа, разливая вино. «Все позади?» «Почти», — сказала Ирина. «Осталось отвезти Лизу на соревнования. Это будет мой финальный аккорд». Наташа подняла бокал. «За тебя, Ир, ты сделала невозможное». Они проговорили до полуночи, смеялись, вспоминали старые времена. Ирина почувствовала, что впервые за месяцы может дышать свободно. Но когда она вернулась домой, у двери лежал пакет. Маленький, бумажный, без надписей. Она замерла, сердце заколотилось. Неужели опять? Она открыла его осторожно. Внутри был старый ключ от их гаража, который они с Андреем не использовали годами. И записка: «Это все, что осталось, прощай». Ирина сжала ключ в руке. Гараж был на окраине, заброшенный, с ржавыми воротами. Она не знала, зачем он оставил это, но решила проверить. Утром, пока Лиза была в школе, она поехала туда. Дверь открылась с трудом, ворота скрипнули. Внутри пахло пылью и бензином. На полу стояла коробка. Внутри старые письма, фотографии, какие-то документы. Ирина села на холодный бетон, открыла одно письмо. Оно было от Андрея, адресовано ей, датировано 5 лет назад. «Ира, если все рухнет, знай, что я любил тебя. Но я слабак». Она читала, и слезы катились по щекам. Не от жалости, а от облегчения. Он знал, что сломается еще тогда. Она забрала коробку домой, но не стала разбирать дальше. Это было его прошлое, не ее. Она решила продать гараж. Лишние деньги не помешают. Ирина готовилась к поездке с Лизой на соревнования. Это стало ее целью. Не просто поддержать дочь, а доказать себе, что жизнь продолжается. Она купила билеты на поезд, собрала сумку, испекла пирожки для команды, те самые, что Лиза так любила раздавать. Утром перед отъездом она позвонила Наташе. «Присмотри за домом, ладно?» – попросила она. «Конечно», – сказала подруга. «А ты расслабься там. Вы заслужили». Поезд тронулся. Лиза сидела у окна, слушала музыку в наушниках. Ирина смотрела на нее и думала, как сильно дочь изменилась за эти месяцы. Она стала тише, но сильнее. Соревнования были в соседнем городе, в спортивном зале, с высокими окнами и гулкими трибунами. Ирина сидела среди родителей, сжимая ладони, пока Лиза выступала. Ее движения были точными, уверенными. Когда объявили результаты, Лиза заняла 3-е место. Не победа, но триумф для нее.
Ирина обняла ее, чувствуя, как слезы жгут глаза. Они вернулись домой поздно, уставшие, но довольные. Бронзовая медаль лежала на столе, блестя в свете лампы. Ирина решила устроить маленький праздник. Заказала пиццу, позвала Наташу. Подруга пришла с цветами, обняла их обеих. «Ну что, чемпионы», — сказала она, — «жизнь налаживается». «Похоже», — сказала Ирина, разливая сок. Но ночью ее разбудил звонок. Она схватила телефон, ожидая худшего, но это был Виктор. «Ир, прости, что поздно», — сказал он. «Просто подумал, тебе стоит знать. Андрея нашли». Ирина села, сердце заколотилось. «Где?» «В больнице, на юге», — сказал Виктор. «Его избили сильно. Говорят, Саша все-таки догнал его, но он жив, в сознании». Ирина молчала. Она не знала, что чувствовать. Облегчение, жалость. «Спасибо, что сказал», — наконец ответила она. «Но это не моя забота». «Понимаю», — сказал Виктор. «Просто. Вдруг Лиза захочет знать». Ирина положила трубку, легла обратно. Она не стала будить Лизу. Дочь заслужила покой. Утром она рассказала ей спокойно, без эмоций. Лиза выслушала, пожала плечами. «Пусть выздоравливает», — сказала она. «Но я не хочу его видеть». Ирина кивнула. Это был их общий выбор. На работе ее ждало еще одно предложение. Валентин предложил ей стать старшим бухгалтером. Зарплата выше, ответственность тоже, но Ирина согласилась. Она чувствовала, что готова. Дома она разобрала коробку из гаража, оставила только пару фотографий. Лизу с Андреем в детстве. Остальное выбросила. Прошлое уходило, уступая место новому. Ирина стояла на пороге новой жизни. Суд окончательно закрепил дом за ней. Деньги с чека и половины сбережений Андрея лежали на счету Лизы. Она продала гараж за небольшую сумму, добавив ее к семейному бюджету. Работа стала не просто рутиной. Ирина начала получать от нее удовольствие. Коллеги уважали ее. Валентин шутил, что она теперь железная леди. Ей нравилось это прозвище. Лиза готовилась к выпускным экзаменам. Тренировки стали реже, но медаль с соревнований висела над ее столом. Напоминание о том, что она может больше. Ирина помогала ей с математикой. Сидела вечерами с учебниками, вспоминая свои школьные годы. Они смеялись над ее ошибками, пили чай, и дом наполнялся теплом, которого не было раньше. Однажды Наташа предложила съездить на выходные за город. «Там озеро, лес, домик», — сказала она. «Отдохнете, Ир, возьми Лизу». Ирина согласилась. Они поехали втроем, с корзиной еды и старым радио. Озеро было спокойным, вода отражала небо. Лиза учила Наташу бросать камешки. Ирина сидела на берегу, глядя на них. Впервые за долгое время она не думала об Андрее, о долгах, о прошлом. Она просто была здесь, с дочерью и подругой. Вечером у костра Лиза сказала: «Мам, я хочу поступить в колледж в другом городе, на дизайн». Ирина удивилась, но кивнула. «Это твой путь, я помогу». «А ты не будешь одна?» – спросила Лиза. «Не буду», – сказала Ирина. «У меня есть Наташа, работа, и ты всегда сможешь вернуться». Они вернулись домой обновленными. Ирина начала ремонт, покрасила стены в гостиной, купила новый диван. Дом стал ее отражением. Сильным, уютным, своим. Однажды ей позвонила Ольга. «Ира, я уезжаю», — сказала она. «Нашла работу в другом городе. Просто хотела сказать, ты молодец». «Ты тоже?» — ответила Ирина. «Удачи тебе». Через месяц она получила письмо от Андрея, первое за долгое время. Он писал из больницы коротко.
«Я в порядке. Начинаю заново. Спасибо, что не сдалась». Ирина прочитала, сложила листок и убрала в ящик. Она не ответила. Не было нужды. Он выбрал свой путь, она — свой. Лето пришло с теплом и новыми планами. Лиза сдала экзамены, поступила в колледж. Ирина проводила ее с улыбкой, обещала приезжать. Дома стало тише, но не пусто. Она завела кота, рыжего, наглого, назвала его Барон. Наташа шутила, что это ее новый мужчина. Ирина смеялась. Однажды, сидя на кухне с чашкой чая, она посмотрела в окно. Двор был зеленым, солнце светило ярко. Она поняла, все, что она построила, не рухнуло, оно стало сильнее. Ирина улыбнулась, погладила Барона и пошла жить дальше.